Я знаю, что ты думаешь, Эйприл. То, что сейчас я устроил, обалденный спектакль, верно? И то, что этот тип полностью во всем прав, да? Нет необходимости. Ты все говоришь за меня. Ошибаешься, Эйприл. Да ну, и что это я ошибаюсь? Ты знаешь, что этот тип конченый псих. И ты знаешь, что такие психи. Нет. Ты знаешь? Да, я знаю, это те, кто не умеют настраивать отношения с людьми, те, кто не способен любить. Не способен? Язык у тебя что надо? Если бы чудно, можно было бы сделать веру через разговоры. Это была бы работа для тебя. Значит, я сумасшедшая, раз не люблю тебя. Нет, Эйприл. Ты это хотел сказать, да? Нет, нет. Я хотел сказать, что ты не сумасшедшая. И что ты любишь меня. Слышишь, Эйприл? Я тебя не люблю. Я тебя ненавижу. Ты просто мальчишка, который однажды рассмешил меня на вечеринке. Сейчас ты даже понимаете. Если ты сейчас ко мне подойдешь и дотронешься до меня, я закричу, имей в виду. Ладно, Пошла ты, Эйприл! Пошла ты со своей ненавистью конченой! Пошла ты! Поняла? Что ты мне сделаешь? Ударишь меня? Покажешь, как ты меня сильно любишь, да? Я не буду тебя трогать, потому что ты не стоишь проблем, которые будут из-за этого. Понятно? Ты никчемная оболочка женщины. Если ты не любишь меня, почему ты в моем доме? Почему ты замужем за мной? Почему ты носишь моего ребенка? Знаешь что, Эйприл, у меня для тебя охрененная новость! Ты могла сделать аборт, когда это начиналось. И я хотел бы этого, поняла? Я расскажу. На эмоциях. Послушай меня. Нет. Послушай меня. Я на эмоциях. Давай сядем. Я не хотел. Замолчи! Как мне заставить тебя замолчать? Пожалуйста, я просто не хотел говорить, я так не считаю. Это на эмоциях, потому что не совесть. Мне нужно подумать. Неужели ты не понимаешь? Мне нужно подумать. Давай обсудим. Замолчи. Спасибо.